Дорогие мои друзья, сегодня у меня вечером иллюминация во дворе. Огонь до небес. Искры летят прямо в небо, прямо к звездам. Красота-то какая! Это я собрала все в огороде и устроила такой грандиозный костер. Может быть, где-то кто-то там увидит мой костер и обратит на меня внимание. Все выше, все выше, все выше. Искры летят к звездочкам. Красиво. Бесподобно. А небо такое чистое. И звезды.